Мила с видом опытной хозяйки суетилась около плиты. Она весело напевала вполголоса детскую песенку про друга и все время сверялась с рецептом, наскоро записанным на тетрадном листке. Зинаида Павловна с улыбкой наблюдала за хлопотами дочери. «Ты так сейчас на бабушку похожа. Она тоже любила печь пироги и все время пела, когда они доходили в печке. Знаешь, доча, в русской печке такая вкусная и пышная сдоба получается. Эти духовки электрические только убивают живость хлеба». Женщина осуждающе кивнула в сторону газовой плиты, но дочь возразила ей. «Мамуля, у нас не электроплитка, а природный газ. Все равно химия. Не открывай духовку раньше времени, а то воздушности не будет. Мамочка, что бы я делала без твоих советов?» Девушка чмокнула мать в щеку и снова побежала к плите. «Как там Данька? Сходи, пожалуйста, посмотри, если тебе не трудно. Спит, наверное. Если бы он проснулся, уже бы весь дом об этом знал». Зинаида Павловна направилась в детскую проверить внука. Мила сидела в декрете с малышом, а бабушка охотно помогала ей справляться по хозяйству. По собственному опыту женщина знала, как тяжело молодой маме, особенно в первый год. Поэтому она всячески старалась облегчить жизнь дочери. Вчера она ее почти насильно отправила в турне по магазинам, хотя в их небольшом городке торговых точек было немного. Но для шопинга девушки, истосковавшейся по светской жизни, и этих объектов было вполне достаточно. Данька встретил бабушку радостной улыбкой и протянул ей навстречу пухлые ручонки. «Ах ты, солнышко моё! Проснулся мой сладкий мальчик!» Зинаида Павловна взяла внука на руки и направилась на кухню. «Пойдём, посмотрим, что твоя мамочка делает». Малыш залепетал что-то на своем языке. «Мам, тут душно. И запахи разные. Лучше поиграй с ним в комнате. Только смотри, чтобы он со стола ничего не стащил». Данил в прошлом месяце встретил свой первый день рождения. И в честь этой знаковой даты малыш решился сделать первый в жизни самостоятельный шаг. Это событие вся семья обсуждала целую неделю. Но мальчик решил и дальше удивлять родственников. Освоившись с ходьбой, он стал теперь всюду совать свои ручки. Зинаида Павловна вздыхала, вставляя в розетки специальные заглушки. «Теперь, Людочка, за нашим Даником нужно следить денно и ночно. Такой непоседа растет. Это же очень хорошо, когда ребенок подвижный». Людмила читала много литературы по теме воспитания детишек и всегда с пристрастием расспрашивала патронажную сестру, когда та приходила с осмотром. Поэтому все утверждения молодой мамы имели прочную научную основу. Зинаида Павловна никогда не спорила с дочерью, но ей нравилось, что та очень ответственно относится к своей материнской миссии. Набравшись после дневного сна сил, Даниил уверенными шагами измерял большую гостиную. Ему не давали покоя ящики и дверцы, но предусмотрительная бабушка заблокировала их. Малыш пыхтел, стараясь проникнуть в тайное пространство, но у него ничего не получалось. Наблюдая с умилением за внуком, Зина Павловна кивнула дочери, которая торжественно несла дымящийся пирог к столу. «Ты тоже, когда маленькая была, минутки не сидела. Твоя бабушка, а ей в ту пору было уже за 70, не успевала за тобой». «Мама, заметь, мы сегодня бабуле уже дважды вспомнили всего за каких-то полчаса. К чему бы это?» Зинаида Павловна в раздумье пожала плечами, потом бросила взгляд на старинные настенные часы. «И где твоя боевая подруга? Приличные дамы не опаздывают». В это время раздался настойчивый звонок в дверь. Мать с дочерью переглянулись и от души рассмеялись. «У нас сегодня какой-то день необычный, как в шоу экстрасенсов. Я открою. Это точно Сашка». Через секунду из прихожей уже доносился громкий щебет двух неразлучных подружек. Мила вчера случайно встретила Сашу в торговом центре. После выпускного их пути разошлись. Люда поступила на юридический, а ее верная подруга
поехала в столицу поступать на журфак. Сашенька еще со школьной скамьи прославилась на всю округу своим острым умом и таким же хорошо отточенным языком. Она была бессменным редактором школьной газеты, в которой без прикрас описывались не только главные события учебного заведения, но и нарушители порядка. За критику обиженные одноклассники стол Саши периодически украшали кнопками. Но девочка ни разу не попалась в сети злоумышленников. Тогда они ради отмщения отлавливали мышей, чтобы тайно закинуть в рюкзачок редакторши. Но отчаянная Александра била по противнику его же оружием. Она оперативно отправляла грызунов в их сумки. Это был оригинальный способ унизить врага, потому что застигнутые врасплох мальчишки визжали не хуже девочек. В университете невероятные Сашины таланты заметили сразу. Уже на первом курсе она была принята в состав студенческой команды журналистов, а через год стала главным редактором. Все педагоги были без ума от активной девушки. Ей прочили самые яркие перспективы. Но при распределении она сама напросилась на должность простого корреспондента в районную газету. Вчера при встрече в торговом центре девушка объяснила свое желание начать трудовой путь с азов. Настоящий журналист должен попробовать все: побегать с диктофоном по стройкам, попотеть с камерой на солнцепёке, выбирая удачный кадр. Иначе даже с краснодипломника никогда не получится профессионала. Александра не скрывала эмоций. По ее улыбке и сияющим глазам было видно, что она довольна выбранной профессией. Еще больше ее радовало, что она будет начинать свое восхождение к творческому Олимпу в родном городе. В редакции ее встретили тепло, потому что в организации наблюдался хронический дефицит кадров. «Мила, мне так много надо тебе рассказать. Мы же столько лет не виделись. По-моему, 3 года. После нашей свадьбы с Сережей ты ни разу не появлялась на горизонте. Кстати, даже не звонила». «Упрек принят. Прости, подруга. Постараюсь наверстать упущенное». Александра только на секунду задумалась, а потом решительно заявила: «Так завтра я нагряну тебе в гости. Скажи, когда тебе удобно будет. Ну, чтобы мы могли поболтать спокойно». «Саша, в любое время приходи. Мне мама помогает с Даником». Зинаида Павловна наблюдала за девушками. Они оживленно болтали и смеялись. Годы разлуки не отразились на их отношениях. Девушки и сейчас напоминали двух школьниц, которые весело обсуждают свои житейские дела. Но увлечённая беседа не влияла на их аппетит. Со стола быстро пропали салаты и курица. На стадии полного исчезновения был Милин пирог с яблоками. Александре очень понравилась выпечка. «Подруга, ты настоящая волшебница! Такая вкуснотища! Рецептик подкинешь?» «Хотя не надо. Все равно у меня так не получится. Да и некогда, честно говоря». Девушка интригующим взглядом посмотрела на подругу, потом на Зинаиду Павловну. «Представляете, мне поручили сразу такое задание. Такая сногсшибательная тема. Сенсация!» Людмила решила немного пощекотать Сашино самолюбие. «Чтобы получилась сенсация, надо иметь опыт. Ты только вчера вылетела из аудитории универа. Тебе, Сашка, еще учиться и учиться». «Ничего ты не понимаешь, Мила. На актуальной теме можно сразу раскрутиться. А эта тема — убойная сенсация. Представляешь, пропавшие люди, точнее старики». Девушка осеклась, заметив, как побледнели лица гостеприимных хозяек дома. По щекам Зинаиды Павловны скатились 2 слезинки, а Людмила с болью в голосе произнесла: «Мы с мамой сегодня дважды вспоминали бабушку. Никак не могли понять, к чему это вдруг. А теперь понятно, что к этому разговору». Александра силой хлопнула себя ладошкой по лбу. «Ой, чёрт! У меня совсем из головы вылетело, что у вас тоже несчастье случилось. И я сейчас как слон в посудной лавке веду себя. Простите, ради бога». «Саша, ты в одном коротком монологе умудрилась упомянуть и Бога, и его темного оппонента. Ты уж определись, кому служишь?» Людмила постаралась немного исправить ситуацию.
ведь неудобно ставить гостя в неловкое положение. Но Шурочка профессиональным чутьем чувствовала, что именно в этой квартире ей нужно начинать свое расследование. Она мгновенно перешла на деловой тон. «К сожалению, я не помню всех подробностей того происшествия. Да и были мы тогда, по большому счету, детьми. Помню только, что твоя бабушка, Люда, пошла за хлебом в магазин и больше не вернулась». Зинаида Павловна с горечью вздохнула. «Прошло уже 8 лет, а я тот день помню во всех подробностях. Но к чему сейчас вспоминать, бередить старые раны? Мама передо мной и сейчас, как живая, стоит. Так бы хоть, если ее уже и нет в живых, хоть на могилку можно было бы пойти проведать. А так пропал человек, словно его и не было». Несмотря на печальный момент, глаза Александры загорелись. Она умоляюще посмотрела на мать Людмилы. «Зинаида Павловна, расскажите, пожалуйста, подробно про тот случай». «Ой, девчата, зачем настроение портить? Вы столько лет не виделись. Вам есть о чем поговорить». «Это очень важно, Зинаида Павловна. Я уже начала свое расследование, и у меня есть кое-какие догадки. Поэтому любые сведения важны. Я не исключаю, что ваша бабушка, как ее звали? Раиса Мефодьевна. Так вот, вполне возможно, что Раиса Мефодьевна жива. Сашенька, я понимаю ваше желание помочь нам добрым словом, но моей маме было уже 72 года, когда она бесследно исчезла. А прошло больше 8 лет со дня ее пропажи. То есть ей сейчас было бы уже 80. В таком возрасте вряд ли человек выживет, оставшись без помощи близких. Зинаида Павловна, в жизни такие удивительные истории происходят. Вы даже не представляете. Нельзя отказываться от надежды. Надо верить. Один сокурсник мне рассказывал, он из Дагестана, что его столетний дед почти 2 месяца блудил в горах. У него не было ни еды, ни теплой одежды. И выжил старик. Вернулся целёхоньким домой. Еще и внуков отругал за плохую стрижку овец. Поэтому вполне возможно, что Милина бабуля жива и здорова. Может, память потеряла. Что ты? У мамы была отменная память. Она всю жизнь бухгалтером в колхозе проработала. Помнила наизусть все ставки и зарплаты. Она даже помнила, сколько односельчане получали трудодней после войны. В магазине наша бабушка все в уме подсчитывала. И телефоны запоминала с первого раза. И зрение у мамы тоже было отменное. Никогда очками не пользовалась. Поэтому о проблемах с памятью даже не стоит говорить. Людмила все это время держала на руках Даника. Тот смеялся от удовольствия, забавляясь тем, как мама ему делает козу. Потом она отнесла малыша в манеж и вернулась к столу. Бабушка мне всегда помогала с математикой. Ты же знаешь, у меня с этим предметом были проблемы. Представь, она легко щелкала не только арифметические задачки, но и прекрасно разбиралась в алгебре и геометрии. Я всегда поражалась ее способностям. Зинаида Павловна утвердительно кивнула головой. Да, мама любила все подсчитывать и умножать. Вообще она достаточно образованным человеком была, хотя не имела диплома о высшем образовании. Но в те времена техникум тоже считался престижным учебным заведением. Скажите, а почему Раиса Мефодьевна из деревни в город переехала? Мы настояли на этом. Деревня уже опустела, почти никого не осталось. Мы с мужем, Людочкиным папой, позвали ее к себе. Тогда как раз эту квартиру трехкомнатную купили. Наша бабушка сначала отказывалась, а когда зимой ее дом полностью снегом занесло, и она неделю к людям выбиралась, согласилась на переезд. Мы не обижали ее. Мой брат, он в Архангельске живет, тоже приглашал маму к себе. Но с невесткой у нее не сложились отношения. А зятя она любила. Они душа в душу с ним жили. Да по вечерам любили в дурака перекинуться. Воспоминания о родном человеке согрели душу, а на глазах снова заблестели слезы. Зинаида Павловна продолжила рассказ. Она всегда ходила в магазин за продуктами. Гастроном всего в 100 метрах от нашего дома. И в тот день тоже выскочила за хлебом. Обед приготовила, а хлебница оказалась пустой.
Тогда Люда только из школы вернулась. Бабушка ей строго-настрого наказала дождаться ее, не глотать суп без хлеба. Она как была в халате и тапочках, так и отправилась в магазин. Больше мы ее не видели. Зинаида Павловна со вздохом развела руками. Александра снова и снова задавала вопросы. А поиски когда начались? Когда я вернулась с работы, мне Люда сразу сказала, что бабушки нет. Я сразу позвонила мужу, и мы всей семьей стали искать маму. Даже соседи помогали в этом непростом деле. Расспрашивали продавцов в магазине. Они все хорошо маму знали. Людмила поддерживала мать, вспоминая события 8-летней давности. Мы все соседские улицы обошли, обзвонили все больницы и морги, сходили на вокзал и автостанцию. Я даже у местных цыган спрашивала, и все безрезультатно. В полиции только на 3-е сутки заявление приняли, но они практически ничем не помогли, потому что пошли точно по нашему пути. Единственное, что сделали полезного, разослали фотографии. Но беда в том, что эти фото старые, бабушка не любила фотографироваться. Нашли снимок, на котором ей было лет 50. Возможно, причина неудачных поисков именно в этом. В принципе, это и вся история. А вы навещали старый дом в деревне? А как же? Мы туда, в деревню, в первую очередь на машине и поехали с мужем. Всю округу обошли. Объехали вокруг лес и речку. В соседнюю деревню заглянули. Женщина немного подумала, потом с нескрываемой тоской произнесла. Мы и сейчас частенько наведываемся туда. Ездим через неделю, когда наш глава семейства или Серёжа свободны. Я так и не научилась управлять машиной. А Людмилу боюсь пускать за руль. Мало ли дураков по дорогам ездит. Молодая мама возразила. Я прекрасно справляюсь с управлением. И папину машину изучила от А до Я. Могу даже отремонтировать, если в пути что-то случится. Просто ты, мама, перестраховщица и любишь из мухи делать слоника. Зинаида Павловна отмахнулась от дочери. Иди лучше ребенком займись. Наверное, спать ему пора. Мальчик хныкал и тер кулачками глазки. Мила подхватила его на руки, унесла в детскую комнату. Когда Зинаида Павловна осталась наедине с Александрой, она поделилась с девушкой тем, что ее беспокоило все эти годы. «Знаете, Шурочка, мне тоже кажется, что мама жива. Она мне так часто снится. Все просит, чтобы мы ее спасли. Говорит, что ей тяжело в плену. Я, конечно, в сны мало верю, но в них все таки что-то есть. Это вам разум подсказывает, что надо верить. Это мое мнение». Шурочка стала собираться, но уже на пороге обернулась и сказала хозяйке. «Случаи жизни подтверждают, что очень часто сны бывают пророческими. Кстати, вы мне подсказали одно направление поисков». После этого вечера Александра частенько появлялась в доме своей школьной подруги. Она ничего конкретного им не рассказывала, а наоборот, очень подробно расспрашивала об увлечениях пропавшей Раисы Мефодьевны, ее вкусах и странностях. Она выпивала чашку чая и так же внезапно исчезала, как и появлялась. Однажды девушка появилась почти ночью. Она была возбуждена, а ее внешний вид вызывал удивление. Зинаида Павловна ее даже не узнала, когда та появилась на пороге. Предугадывая удивление женщины, Шурочка выпалила. «Тётя Зина, не пугайтесь, это я. Просто у меня маскировка такая». «Шурочка, тьфу на тебя. А я подумала, что ты уже к бомжам в подвал переместилась. У нас целая шайка прошлой зимой зажигала, но мы замки повесили. Так они теперь в соседний дом перебрались. Уже сколько раз в полицию звонили, но наши блюстители порядка не реагируют на наши жалобы. А что они могут с ними сделать? К себе же домой не заберут. Составят протокол, подержат пару часов в изоляции, и все равно приходится отпускать неблагодежные элементы на волю». Девушка прошла за Зинаидой Павловной на кухню. «Собственно, я к вам по делу. Мне нужны фотографии, чтобы качество было более-менее сносное». Хозяйка дома развела руками. «Я же предупреждала, что у нас практически нет нормальных фото. Вы сами посмотрите,
Я вам сейчас семейный альбом покажу». Через минуту женщина положила на стол архив фотографий. Снимков было очень много. По ним действительно можно было составить хронологию жизни отдельно взятой ячейки общества. Очень много было довоенных фото. Зинаида Павловна с удовольствием комментировала каждый кадр из прошлой жизни. Это мама еще до войны. Ей было всего 4 годика в 41-м. А это она в школе. Наверное, класс 5. Это и грамоту за хорошую успеваемость вручают. А этот снимок мама больше всех любила. Она на ВДНХ ездила от своего колхоза. Конечно, она там не одна была, а в составе делегации. Фотографий было очень много, но ни одного снимка, который мог быть полезен в поисках, Александра не нашла. Она закрыла альбом. «Зинаида Павловна, постарайтесь вспомнить, может быть, есть любительские снимки? Сейчас все любят фоткаться на телефон, потом в соцсети выкладывают свои снимки». «Ой, Шурочка, вы меня озадачили. Ничего такого я не припомню». Но Люда вдруг встала. Она кое-что вспомнила, о чем и не вспоминала на протяжении многих лет. Видимо, Саша правильно спросила, что эта мысль пришла в голову Людмиле. «Саша, у меня кое-что есть. Я только сейчас вспомнила». На кухне показалась Мила. Ее появление было настолько неожиданным, что Зинаида Павловна вскрикнула. «Дочка, ты когда-нибудь доведешь собственную мать до инфаркта? Разве можно так людей пугать? Ходишь тут как тень отца Гамлета. Давай скорее тащи, что там у тебя есть». «Саш, не обращай внимания. Мама у нас каждого шороха боится. Вот бабуля была отчаянной женщиной. Знаешь, она даже преступника задержала без посторонней помощи, когда молодая была. Тут кассу колхозную хотела обчистить. Но бабуля его скрутила, как Рэмбо, потому что неудачливый грабитель был меньше ее в 2 раза. Про тот случай даже в газете писали, а она долго в героинях ходила. Ладно, сейчас вам принесу последние фотки перед исчезновением бабушки. Я только сейчас про них вспомнила, они у меня в папке». Людмила принесла из комнаты свой ноутбук. Она минут 10 открывала файлы, пытаясь отыскать нужный снимок. «Мы тогда с бабулей отправились в парк погулять. А предки, то есть родители, мне новый телефон подарили со всякими примочками. Ну, я и решила на бабушке испытать, как камера работает. Я ее раз 5 щелкнула. Вот они, эти снимки. Очень даже хорошие фоточки. И ракурс правильно выбран. Мила, ты не представляешь, как ты мне помогла». Александра долго рассматривала снимки 8-летней давности. На них миловидная женщина зрелого возраста улыбалась, демонстрируя ровные зубы. «Надо же! Ни за что не скажешь, что ей здесь 72. А улыбка не хуже, чем у голливудской звезды». Раиса Мефодиевна и правда очень хорошо выглядела. Да и здоровье имела отменное. Вообще она смеялась, что еще правнуков переженит, а потом уже на тот свет соберется. Люда смеялась. «Ну что ты, бабуль, какие правнуки? Я замуж не пойду». Старушка улыбалась. Все в таком возрасте замуж не собираются. Мама очень гордилась, что у нее свои, а не вставные зубы. Она вообще редко жаловалась на здоровье. Я даже и не припомню такого случая. Саша поддержала Зинаиду Павловну. «Моя мама тоже считает, что люди того поколения были особой закалки. Твоя мама права. Ваши бабушки и дедушки — это люди со знаком качества. Они и такое перенесли, и не сломались». Шурочка перекопировала фотографии себе на флешку и удалилась. 2 недели она не звонила и не появлялась. Мила пыталась связаться с ней через Одноклассники, но она не заходила на свою страничку тоже несколько недель. Любопытство не давало Людмиле покоя, и она, вопреки запретам, позвонила в редакцию. Там ей сказали, что корреспондент Александра Путилина в командировке по заданию редакции. Подруга позвонила неожиданно среди ночи. Номер был незнакомый, а по коду Мила поняла, что Саша находится за границей. Она говорила очень тихо и быстро, словно опасалась чего-то. «Слушай, подруга,
У меня нет времени все тебе объяснять. Но тут такое творится. Короче, я тебе сейчас скину один телефончик, а ты прямо сейчас позвони ему. Понимаешь, прямо сейчас, а не утром. Это очень важно». В трубке раздался непонятный хлопок, и Саша тревожным голосом прошептала: «Все, больше я не могу говорить!» Раздались короткие гудки, а потом пришло сообщение с номером мобильного телефона. Людмила сделала все по инструкции. Позвонила среди ночи незнакомому абоненту. Сонный голос ее недовольно спросил: «Кому не спится ночью?» Девушка рассказала о ночном звонке Александры. Собеседник на том конце сразу оживился. «Спасибо, девушка, за звонок». Больше он ничего не сказал. Людмила удивленно пожала плечами. Эта таинственность ее стала раздражать. Она мысленно ругала подругу. Неужели трудно все объяснить по-человечески? Тем более это дело касается нашей семьи. Все какие-то тайные загадки. Не может Сашка без этого. Любит она пощекотать нервы себе и другим. Уснуть больше не удавалось. Почему-то вспомнилась бабушка. В последнее время о ней очень часто вспоминали. Тогда Люда, так и не дождавшись ее из магазина, решила, что, наверное, большая очередь, хотя такого она никогда не видела. Она дошла до магазина, но бабушку так и не нашла. Только после этого позвонила маме. Никто на тот момент даже и не думал о плохом. Думали, что подругу встретила, заболталась, еще что-то. И только когда на улице наступила ночь, они поняли, что что-то случилось. Мать сама на себя не была похожа. Да и никто не мог понять, как такое может быть. Был человек и просто испарился. Как будто инопланетяне забрали. Тогда, кстати, Люда увлекалась такими передачами и не исключала и такой возможности. На следующий день они всей семьей отправились на дачу, а точнее в деревню, где пустовал бабушкин дом. Они старались ухаживать за родовым гнездом по мере возможностей. Заменили ограду, покрасили фундамент, навели порядок во дворе. Но главная цель таких визитов была вполне приземленной — обеспечить запас провианта на зиму. Еще весной посадили картошку, несколько грядок выделили под овощи. И сейчас рачительных хозяев радовал вид ярко-красных томатов, огурцов и перцев. Женщины сразу принялись за работу, а мужчины взяли удочки и направились к реке. «Пойдем, порыбачим немного», — Зинаида Павловна напутствовала рыбаков. «Вы там, смотрите, не балуйтесь, а то знаю я вашу рыбалку. Небось, прихватили с собой живую воду?» Муж Зинаиды Павловны возмутился подозрением супруги. «Что ты, мать? Я же за рулем. Да мы ненадолго». Вернулись они довольные и счастливые, что подтверждало догадки Зинаиды Павловны. Но в качестве смягчающего вину обстоятельства было полное ведерко улова. Рыба еще трепыхалась, вызывая восторг у мужчин. «Какой знатный улов! Но, видно, редко кто сюда с удочкой заходит. Ведь еще 5 лет назад в этой речушке только мелкие пескари были, а сейчас крупная рыбка вернулась, потому что спокойно ей в этом пустынном месте». Когда Людмила с матерью готовили ужин, позвонила Александра. «Подруга, вы где?» «На даче. Сегодня суббота, мы решили поехать все вместе». «Хорошо, скоро буду», — Зинаида Павловна спросила. «Шурочка?» «Она самая. Она как тайный агент. То исчезнет, то внезапно объявится. Мама, я никак не могу привыкнуть к ее штучкам. Просто у Александры такая беспокойная натура. Она свою жизнь сумела превратить в интересное приключение. Если честно, я ей всегда завидую. Столько энергии у хрупкой девочки». Саша всегда была такой непоседой. А еще у нее была грандиозная способность попадать в разные передряги. Иногда просто на ровном месте. Каких только историй не случалось с ней. И несмотря на свой еще довольно молодой возраст, Саша уже вполне могла бы написать книгу о своих приключениях. Она сама смеялась. Когда она выйдет на пенсию, то напишет мемуары, которые будут пользоваться огромным успехом. И она станет миллионершей.
Люда ей со смехом отвечала. Во-первых, с таким образом жизни ты можешь и не дожить до пенсии. Тебя прихлопнут за твой длинный нос и такой же язык. А во-вторых, если и доживешь, зачем тебе миллионы в таком возрасте? Подруга смеялась, а мать Людмилы Зинаида Павловна резонно замечала. Мне кажется, что Шура и в 100 лет не изменится. Поэтому и применение миллионам она найдет. После ужина внезапно пошел дождь. На улице было уже темно, поэтому было приятно находиться в доме под надежной защитой от дождя и ветра. Мила уложила Даниила спать и уже сама собиралась поудобнее устроиться на большой бабушкиной кровати с пуховыми подушками. Зинаида Павловна убирала со стола. Вдруг в окошко кто-то сильно застучал, потом в него стали колотить со всей силой. Женщина вздрогнула от неожиданности и перекрестилась. «Кого это несет в такую погоду?» «Мам, неужели ты не догадываешься, кто может так колотить в окна? Это наш Шерлок Холмс, собственной персоной». Девушка распахнула дверь и обомлела. Саша была не одна. Рядом с ней... «Мама! Мамочка!» Зинаида Павловна бросилась к спутнице Александры. Она что-то говорила и рыдала в голос. На шум выскочили мужчины. «Что случилось? Почему кричим?» Но очень быстро они поняли причину ночного переполоха. Отец Милы только и смог произнести: «Раиса Мефодьевна, тёщенька дорогая, где же вы столько лет пропадали?» На этот вопрос ответила Александра после того, как все родственники немного пришли в себя. Журналистка начала поиски сразу в нескольких направлениях. Главная трудность состояла в том, что с момента пропажи прошло много лет. Сначала она исследовала эту тему в интернете. Она пыталась найти ответ на вопрос, куда мог пропасть здравомыслящий, еще не старый человек после магазина. Конечно, свидетелей найти было невозможно, поэтому девушка не стала терять время на их поиски. Она начала изучать подобные случаи. Ее удивлению не было предела. Оказывается, старики пропадают чаще молодых, причем они редко исчезают просто так. Общаясь в социальных сетях со знающими людьми, девушка выяснила, что часто пожилые люди становятся жертвами нелегального бизнеса — торговли людьми. Несчастных стариков похищают, а потом превращают в рабов. Их заставляют попрошайничать. А если кто-то отказывается работать на хозяина, избивают. Этот бизнес буйно процветает в некоторых республиках бывшего Союза. Александра стала разматывать этот клубочек, но информации явно не хватало. Ей была нужна оперативная сводка. Она с трудом уговорила помочь бывшего школьного товарища, который работал в органах. Вдвоем они проделали огромную работу, пока не вышли на цель. Александре одна подписчица из соседней страны сообщила, что видела очень похожую бабушку на вокзале, но та женщина каждый день попрошайничала. Причем ее всегда охраняли 2 здоровенных детин. Александра, не откладывая дела в долгий ящик, отправилась к соседям. Сейчас, когда все страхи остались позади, она со смехом рассказывала. «Представляете, сколько я натерпелась! Я почти неделю блудила по вокзалам и подворотням, пока не встретила Раису Мефодьевну. Я ей подала денежку, в которой спрятала записку. Ведь эти 2 громила от нее ни на шаг не отходили. Одним словом, все было как в шпионском романе. Был и побег, и погоня, и даже стрельба». «Шурка, ты что, серьезно? А кто стрелял, если не секрет?» «Теперь никаких секретов. Мой друг, который в органах работает, связался со своими коллегами еще заранее. А я была типа приманки или живца, на которого рыбу ловят. Нужно отдать должное вашей бабушке. Она все прочла и отреагировала правильно. Не кричала, не плакала, абсолютно каменное лицо. Я даже испугалась, что она не заметила бумажку, что просто положила ее вместе с деньгами. Но когда встретила ее взгляд, то стало понятно, все хорошо. Она меня поняла, а с таким человеком проблем не будет. Нас заметили раньше, чем я рассчитывала.
Честно, если бы не помощь местных властей, то чем бы все это закончилось, неизвестно. Мы с Раисой Мефодьевной успели убежать не так и далеко, когда они спохватились. И пришлось нам прятаться в баках помойки. Отдельная история, как нас оттуда доставали. Туда-то мы со страху быстро заскочили, а вот обратно и никак. Грязная, в банановых шкурках. В общем, видок еще тот. В общем, все хорошо. Служители порядка подоспели вовремя. Вы не представляете даже, какой это бизнес. Какие там деньги? Я наблюдала за ними несколько дней и понимаю, что на улице заработать можно гораздо больше, чем вот так, как я. Девушка вдруг стала принюхиваться. Мне это показалось? Или тут действительно рыбкой пахнет? Ой, сейчас подавлюсь слюной. Скорее кормите путешественников. Раиса Мефодьевна, вы дома. Скажите хоть словечко. Пожилая женщина не верила своему счастью. Она тихонько плакала в объятиях дочери. «Зиночка, я такого натерпелась. Не приведи Господи никому перенести того, что мне пришлось испытать. Спасибо этой девочке. Если бы не она, я все эти годы мечтала, чтобы хоть перед смертью вас увидеть». Александра похлопала пожилую женщину по плечу. «Рано вам еще, Раиса Мефодьевна, о таких вещах говорить. Вы до 100 лет. Не меньше обязаны прожить после такого сногсшибательного приключения. Могу только одно сказать, что благодаря нам удалось накрыть целую мафиозную группировку. Они организовали целую сеть торговли людьми, не гнушались ничем, но теперь эта лавочка прикрыта. Представьте, только в той точке, что накрыли с нашей помощью, в неволе томилось больше 300 стариков, причем большинство из них тоже ушли из дома и не вернулись. Зинаида Павловна только сказала: «Спасибо вам, Сашенька. Как хорошо, что на свете есть такие отзывчивые люди, как вы». Но Сашенька уже была увлечена ужином. Столько времени, считай, и не ела по-человечески. Все урывками, все на бегу. А тут такой стол накрыт. Люда взяла бабушку за руку. «Бабуля, пойдем, я кое с кем тебя познакомлю». Раиса Мефодьевна встала и пошла за внучкой. В соседней комнате на большом диване, раскинув пухлые ножки и ручки, спал Даня. «Вот, бабуль, знакомься, это твой правнук Даня». «Правнук? Как же это, Господи? А тот молодой человек...» «Да, бабуля, тебя так долго не было, что твоя внучка и замуж вышла, и правнука тебе родила». Старушка присела на край дивана. «Родненький, ушла бы бабушка твоя, и никогда бы не знала, что ты на свете есть». В доме не спали чуть ли не до утра. Когда у Раисы Мефодьевны уже стали глаза закрываться, Людмила и Зинаида Павловна спохватились. Быстро расстелили бабушке постель, уложили ее. И старушка тут же уснула со счастливой улыбкой на губах. Но вот Сашке не спалось. Она все рассказывала и рассказывала. Зинаида Павловна принесла на стол настойку собственного изготовления. Когда муж недоуменно на нее посмотрел, просто сказала: «Это от нервов. У меня до сих пор сердце колотится». Так и просидели, пока светать начало. А как только улеглись все, Раиса Мефодьевна глаза открыла. Старческий сон быстрый, поспала 2 часика и хватит. Лежала просто с закрытыми глазами, чтобы не беспокоить никого. Она с жадностью осматривала свой дом. Узоры на обоях, печку, потолок. Такие простые вещи, на которые раньше и внимания-то не обращала, теперь казались настолько дорогими сердцу, что вызывали слезы. Она не хотела больше вспоминать о том, что было. Но мысли так и лезли в голову. Вот она выходит из магазина. К ней подходит приятная девушка, спрашивает какую-то улицу. Старушка начинает ей объяснять, они как-то незаметно подходят к большой машине, а потом темнота. Ее и еще нескольких старушек очень долго везут. Когда они кричат или плачут, их просто бьют. Было страшно, было больно, но надежда была, что все закончится, что это какая-то ошибка. А потом потянулись дни, месяца, каждый день похож на другой.
И Раиса Мефодьевна уже не знала, за что молиться. За то, чтобы еще хоть раз увидеть своих родных, или за то, чтобы Бог скорее ее прибрал. Все закончилось. Александра потом за свою историю получила высшую награду в конкурсе журналистов. Ее стали узнавать. Она вышла замуж за того самого одноклассника. На свадьбе смеялись. Муж преступников ловит, а она следом журналистский материал собирает. Просто идеальная пара. Раиса Мефодьевна еще 6 лет смогла пожить на этом свете. Радовалась каждому дню, как ребенок. С Данькой подружились так, что правнук просто ни на шаг от нее не отходил.